Ассаламу алейкум, братья войнахи. Это обращение я делаю для того, чтобы противостоять пропаганде и людям, которые пытаются внести раскол в древние устои чечено-ингушского народа, которые пытаются разделить и рассорить братский чечено-ингушский народ, войнахов. В этом обращении я хочу вам зачесть письмо, неопубликованное письмо Идриса Муртазовича Базоркина к Джохару Мусаевичу Дудаеву. Через воспоминания о нем красной нитью проходит мысль о том, что Идрис Муртазович не мог безучастливо обойти какую-либо проблему национального значения. Об этом свидетельствует и публикуемое нами письмо знаменитого ингушского романиста Джохару Дудаеву, написанное чуть ли не в первые дни его избрания президентом Чечни. В письме нетрудно уловить глубокую озабоченность писателя, гражданина, чечено-ингушскими отношениями, которые, как мы помним, в то время определенными силами пытались нарушить, создав между двумя народами огромную пропасть. Это письмо, как нам предоставляется, ранее не публиковалось, но по прошествии почти десятилетий оно остается актуальным. Есть сегодня силы, желающие внести смуту, нарушить хрупкий мир в нашем доме. Дорогой Джохар Мусаевич, обращаюсь к вам не как к официальному лицу, а как войнах к войнаху. Сегодня я стар, и поле моей битвы ограничено стенами кабинета. Но боль за наш народ не знает границ. Я не предоставляю каких-либо партий. В то время, когда я мог быть полезен, существовала лишь одна партия, и вряд ли моя деятельность ей импонировала. Сегодня я не жду ничего, кроме могилы. Теперь легко можно заниматься самопропагандой, совмещая полезное с приятным. Я против различных течений в нашем народе. Нас слишком мало, наша сила в единстве. И цель у нас одна. Мое мнение, все дороги хороши, лишь бы они вели в Рим. Сегодня ко мне постоянно поступает информация о разногласиях между нашими народами. В семье бывают свои неурядицы, но нельзя выносить ссор из избы. Наши люди доверчивые. Часть колеблется в который раз, поддаваясь обещаниям, на которые никогда не скупилась Россия. Мой народ мал, но горд и самобытен. Он боится потерять свое лицо. Россия далеко и совсем на нас не похожа. Вряд ли ей удастся русифицировать ингушей. Мне ни к чему лукавить. Чеченцы, как более многочисленная и сильная нация, могут растворить нас. Не хочется нам также играть вторые роли в республике. По-моему, это вполне законное желание ингушей. Мы хотим быть любящим и любимым родным братом. И не на словах, а на деле. Но жить в своем доме и быть главою своей семьи. От этого наш войнавский народ станет только сильнее. И может быть уверен, Джохар Мусаевич, что если вы реально обеспечите ингушам эти гарантии, и, может, присягнете им так же, как присягнули чеченцам, наши люди сумеют быть благодарными и будут верны вам не менее, чем любой из преданных вам чеченцев. Я уже не тот Идрис, который был раньше. Годы берут свое. И тем не менее, если я могу быть полезен в деле, сплачивающий наш народ, войнавский народ, я готов. Мне трудно передвигаться. Посылая с этим письмом одного из близких моих людей, моего представителя Магомеда Идрисовича Ахильгова. Есть у меня надежные и толковые ребята, через которых я могу действовать. Они также и в вашем распоряжении. Вам самого доброго. С глубоким уважением, Идрис Муртазович Базоркин. 27-11 месяц 1991 год. Газета «Ангушт», номер 4, опубликована 5.08.2000 год. Итак, это письмо многогранно. Но смысл этого письма заключается в основной своей массе содержания в одном. Я хочу положить конец тем упрекам некоторых людей, особенно евроичкерийцев, которые упрекают братский ингушский народ, своих братьев, родных братьев в том, что если ингуши в 1991 году-2 году
не остались бы в составе России, то Чечня победила бы и не было бы какого-либо кровопролития. Это совершенно не так. Заговор против чеченского народа и война уже была предопределена и гарантирована. С этого письма можно подчеркнуть то, что Джохар Мусаевич Дудаев не мог дать такие гарантии, о которых говорит Идрис Базоркин. Он их просто не мог дать. Эти гарантии он не мог дать. Но эти гарантии нам дала Россия, а точнее Борис Николаевич Ельцин, который приехал в Назрань со словами «Салям алейкум, ингуши, берите суверенитета сколько хотите, я вам верну историческую вашу родину, это Буру-Владикавказ и пригородный район». Это был очередной обман ингушского народа. И именно то, что Кремль дал гарантии и пообещал нам возвращение исконно ингушских территорий пригородного района и города Буру-Владикавказ, колыбели ингушской нации, Ингушетия предпочла остаться в составе России. Я обращаюсь к евроичкерийцам и хочу сказать вам, что вы таким образом вносите раздор и кавардак и бардак в наши древние устои. Вы расшатываете наше братство. Советую воздержаться от этого и не лить воду на мельницу наших недругов. Что произошло после того, как очередной раз ингушский народ был обманут в 1992 году, мы видим прекрасно, и плоды этого последствия пожимаем до сих пор. Это геноцид и этническая чистка, убийство более 1000 человек ингушской национальности. Это 70 тысяч лишенных своих домов, своего имущества. Это этноцид. Это не возвращение ингушских территорий. И далее то, что вы знаете лучше меня. Я этим обращением пытаюсь убрать между нами вопросы, которые нас разъединяют, разобщают и просто на руку людям, которые пытаются нас рассорить. Я за братство войнахов, я за войнахов, и каждый чеченец, каждый ингуш является моим братом. Мы все братья, мы одни, мы один народ, и наше братство непоколебимо. Ассаламу алейкум, до встречи.